Река Иордан находится в Израиле. Берет начало у подножия горы Хермон, вблизи соединения границ Сирии, Ливана, Иордании и Израиля, протекает с севера на юг через Галилейское море, впадает в бесточное Мертвое море. Одна из основных водных артерий региона. Река имеет важное значение в иудаизме и христианстве. Согласно Библии, израильтяне пересекли ее и попали в Святую Землю, и Иисус из Назарета был крещен Иоанном Крестителем в ней. Длина реки Иордан составляет более 360 километров. Иордан питается дождями, выпадающими на соседних плато, затем воды стекают вниз по рекам или вади. Сама река Иордан неглубокая,